Зима не зима, весна не весна. Сейчас чуть просохнет, и можно будет даже выехать, прокатиться, наверное. Правда, опять вечер, смеркается, но это мне не помешает чуть-чуть прогуляться. Обожаю сосновый лес и пасмурную погоду, поэтому сегодня прям целый набор всего, что мне нравится. Какое-то небо странное. Это я опять куда-то далеко упил, но вроде в ту сторону иду. Пора возвращаться. В лесу темно, ничего не видно. Ничего совершенно не видно. А темно, потому что начало февраля, день все еще короткий, хоть и понемногу прибавляется. Плюс 15, кайф. А потом там что-то у нас по прогнозам. По прогнозам, минус один и ниже, к сожалению. Это печально, но ежегодная печаль. Ничего нового, нифига страшного. Есть люди, которые любят зиму, но я как бы не очень их понимаю. Лучше вечное лето вообще. С удовольствием ездил бы туда, где снег, куда-нибудь в горы поваляться там. Туда, где осень, ну а живя постоянно в вечном лете. Карьер. Нет, буксовало я тут, конечно, нормально, хотя тут доступно для людей. Приезжают, как видно, постоянно. Там, естественно, все загажено уже нахрен. Но когда я туда, в дикую местность ездил, там я вообще почти не буксовал. А тут как-то прям... Может, из-за того, что сыро, конечно. Сыро и почва рыхлая. Вот, я так сворачивал здесь. Все, я поехал. Это тебе не чесночок. Да. Чуть не пьянулся. Я в ахуе.